Вероника, расскажи, пожалуйста, о том, какие есть здесь, вот какой недвижимостью представлен район Сьерра Кортина, то есть квартиры, таунхаусы, виллы. Сьерра Кортина начала застраиваться в конце 20 века, соответственно, такой основной жилой массив, большая его часть, возможно, половина, это как раз-таки закрытые урбанизации, где есть бунгало и таунхаусы. Как мы распределяем типы недвижимости в Испании? Таунхаус – это когда у вас смежный домик, да, слева соседи, справа соседи и ваши там 2 или 3 этажа. Если это бунгало, мы имеем в виду, что общая картина застройки комплекса, она такая же, но бунгало – это когда у вас либо нижний этаж со своим небольшим участком, либо верхний этаж со своей крышей. Это так как квартира. Это, по сути, квартира, по сути, просто малоэтажный да. дом. Не высокие дома, высокие, да, а буквально 1, 2-3 этажа максимум. Да. Которые имеют шикарные тоже виды с руфтопов и так далее. Да, на территории этих комплексов они неплохие, да, то есть там всегда есть зеленый участок, сад, там уже высокие деревья красивые, потому что 20 лет прошло, да, там всегда есть бассейн, всегда есть паркинг, то есть это тоже неплохо. Продаются на вторичном рынке такие объекты в бюджете плюс-минус 300 тысяч, то есть если это 2 спальни, то это даже может быть 285, Я сегодня 300. видела 350 тысяч квартиру в Сьерра Кортине, которая в состоянии для ремонта, да. Продает компания риэлторская, пока я тебя ждала, зашла в гости к ним. 350 тысяч, это asking price, спрашиваемая цена, вот, квартира под ремонт в этом районе. Да. То есть не знаю, за сколько она может быть продана. Для меня это все сравнение выгодности вот предлагаемого нами проекта, потому что если ваша вилла 4-спальневая на 2 хозяина, каждая сторона, стоит сегодня чуть больше 500 тысяч, и в сравнении со старой квартирой two bedroom, за которую просят 350, то это опять подчеркивает выгодность этого предложения. Ну и помимо вот этих вот урбанизаций, которым там по 20-25 лет, здесь, конечно же, есть очень много вилл, небольших домиков. Это такие дома для отпуска или для жизни небольшой семьи. Они где-то 120-100 квадратов, да, это 2-3 спальни плюс салон со своим небольшим двориком, которые построены 5 лет назад, 7 лет назад, 2 года назад. Вот это такой, да, основной жилой массив. В Нижней Сьерра Кортине, где и находится проект, который мы вам сейчас презентуем, есть еще один единственный объект в Сьерра Кортине, где вот действительно апартаменты, там 5 блоков, 5 квартир. У нас есть неплохие квартиры на вторичке, я тебе их показывала, их можно также предлагать. Стоимость таких апартаментов на 2 спальни с гостиной, террасой, возраст объекта 2 года, где-то 370 тысяч евро, 375-400. Это территория с бассейном, детской площадкой, сауной, джакузи, спортзалом, все закрыто, все на сигнализации, есть консьерж-сервис, то есть вся вот такая вот красивая закрытая история с паркингом, с кладовкой, как в отеле. Ну и, конечно же, есть люкс-сегмент, это виллы на больших участках, огромные виллы, которые стоят там 1,5, 2, 3 миллиона на верхней линии Сьерра Кортины, такой продукт тоже есть. С этих вилл открываются просто фантастические виды, вот такие вот, то есть там мы видим с верхней линии Сьерра Кортины виды от Альбира, заповедника Сьерра-Элада в Бенидорме, до Аликанте и Санта-Полы. То есть это протяженность 70 километров открывается перед нами по морю. Открытый вид. Очень-очень красиво это все. Это, конечно, новые современные виллы, где есть лифты, освещение, там по полный фарш, все красиво. И... Мне хочется вернуться к инвестициям, потому что как риэлтор, который работает в Америке и во Флориде, я предлагаю варианты для клиентов в Испании, когда вижу, что они более привлекательны, чем в Майами и его окрестностях. Там, где я работаю, юго-восточная Флорида. То есть прошу не путать с теми частями. Иногда вижу блогеров, которые не так давно приехали в Америку, находят какое-нибудь захолустье на северо-западной части Флориды, где нет ни работы, ни какой социальной жизни, ни инфраструктуры, и становятся возле домишки такого плачевного, то есть реально очень простенького, и рассказывают о ценах на недвижимость. Конечно же, эта недвижимость не ликвидна, и у меня есть принцип не предлагать неликвидную недвижимость своим клиентам, потому что я работаю как консультант в долгую, и мне очень важно, как я говорила уже, чтобы клиент смог потом недвижимость не только купить, когда ему нужно, но и смог ее выгодно перепродать. Поэтому я хочу вернуться к тому сегменту недвижимости в этом районе, который действительно будет дешевле. Давайте сравним с Майами. На сегодняшний день
Я, как лицензированный риэлтор во Флориде, продаю в Майами также новостройки. И хочу отметить, что квартиры, которые являются one bedroom квартира, это, я думаю, стандарт по всей Европе одинаковый. Это когда есть спальня, когда есть гостиная с кухней объединенной, да, это называется one bedroom, то есть считаем по количеству спален. Да. То есть такие квартиры в новостройках Флориды стоят минимум от $600 тысяч на начальном этапе строительства. И дальше цена возрастает 850 тысяч примерно, но это сегодняшний маркет, он у нас немножко просел, и вот это такая актуальная цена. Студии стоят порядка $500 тысяч. Вот. И это небольшая студия будет, 550-600 фит, это примерно 50-60 квадратных метров уже площадь с балконом. Поэтому что как альтернатива купить такую студию вот в Америке, для тех, кто нас смотрит из других стран и хочет понять, где выгоднее вкладывать, да? Вот, конечно же, если вы хотите купить недвижимость именно в Майами и окрестностях, я подберу для вас и там наиболее привлекательные проекты, но мы сравниваем на сегодняшний день Флориду и Испанию, конкретно регион Коста-Бланка и конкретно этот район Сьерра-Картина, местный Беверли-Хиллз. Так вот, чтобы купить квартиру в новостройке, обычно у девелоперов по всему миру, я также продаю недвижимость в Дубае, в Арабских Эмиратах, обычно запрос примерно 30-40% оплатить от стоимости недвижимости во время строительства. Эта сумма оплачивается беспроцентно, в рассрочку, просто частями. И, как правило, у каждого девелопера свои сроки. То есть обычно для резервирования дается от 6 до 10 тысяч евро в Испании и порядка 10% как минимум в Майами, да. И дальше идет график платежей, который, могу сказать честно, что в нынешнем рынке, допустим, Майами, там оговаривается 40-30% до конца строительства в течение 2 лет. Здесь идет порядок оплаты, насколько я понимаю, стандартный, тоже порядка 40% нужно выплатить в рассрочку девелоперу напрямую. Да. И оплатить эту сумму можно как напрямую с любого банка, который позволит сделать эту операцию. Позволит сделать вашу операцию, перевести деньги в Испанию. Также есть возможность, как и во Флориде, так и в Испании, купить с помощью криптовалюты недвижимость. Да. Тоже обращайтесь. Это условия, в общем-то, все легально. Есть специальные компании, которые конвертируют вашу криптовалюту. Стандартный процент, это порядка 3%, это такой средний, всемирный, да, где бы я ни работала, то, что как бы предлагается клиентам с помощью партнера, это 3%. И дальше мы оплачиваем с клиентом частями. И какой бонус для людей, которые имеют либо гражданство американское, канадское или западноевропейское, либо, внимание, даже не имея гражданства, но имея налоги за 2 года в Америке, в Канаде и Западной Европе, можно получить кредит на покупку недвижимости в Испании. Я по вашим вопросам отвечаю, которые вы мне часто задаете. Буквально вчера мне писали очень много клиентов в личку после моего объявления, где лучше взять кредит на покупку недвижимости в Испании, если я живу и работаю в Америке. Конечно, в Испании. Конечно, в Испании, потому что на сегодняшний день в Америке процентная ставка минимально стартует от 6,5% годовых, и это при том, что вы должны сдать все свои налоговые декларации, иметь высокий кредитный рейтинг и так далее. Если вы не являетесь резидентом страны, иностранный инвестор, там ставочка будет повыше, там порядка 8% и даже, может быть, выше до 10%. В Испании мои клиенты, которые обращались и покупали уже здесь недвижимость в кредит, мы это уже делаем несколько лет, получили кредиты от 3 до 4% годовых. Процентная ставка, то есть это просто бесплатные деньги, можно сказать, для Америки. Если мы сравниваем, что в Америке можно заработать на депозитировании своих денег 5% до годовых, как минимум, да, или money market там около 5%, то, естественно, даже имея полностью свои средства денежные, которые вам приносят выше 5%, логично здесь, они там на вас работают, здесь вы берете кредит. Для этого вам необходимо предоставить налоги свои за 2 года последних, и кредитный репорт из Америки. То есть это то, что касается жителей и людей, которые имеют свои налоги, вернее, сдают свои налоги в Америке и в Канаде. Поэтому если вы живете, работаете, сдаете свои налоги в
В тех странах, где процентная ставка очень высокая, вы можете спокойно, предоставив необходимые документы, даже не приезжая, как это было в нашем случае вот с моими клиентами, даже не приезжая в Испанию, все сделки были удаленные. То есть я как специалист с опытом уже более 20 лет недвижимости, поэтому я подбираю те объекты, на которых вы, еще раз говорю, заработаете. И в этом состоит моя задача. Люди, которые здесь, мои партнеры, Вероника, адвокаты, налоговые консультанты, можно даже проинвестировать в покупку земельного участка, и для вас точно так же получат все необходимые документы разрешения. Сравнивая стоимость однобедрумной квартиры в Майами от $600 тысяч за новостройку, здесь мы за эти деньги сегодня в Сьерра Кортине совершенно уникальный проект, где можно купить либо отдельно стоящую виллу от 680 тысяч евро, которая через 2 года по окончанию строительства будет стоить минимум 850 и выше. И миллион. И миллион. Как бы соседи рядом продают на вторичке свою квартиру, свой дом, извините, за 1 200 000. За 1 200 000. То есть, как мы посчитали, это от 40% заработок, просто проинвестировав 40% от стоимости этой виллы сегодня. То есть порядка идет речь о 250 тысяч инвестиций. И если вы хотите проинвестировать и сравнить Майами, и у меня были такие риски, я хочу, кто будет контролировать. То есть риски одинаковые, потому что в Америке точно так же вы доверяете свои деньги девелоперу, вы проверяете его историю, его портфолио, что он построил, и принимаете решение доверять, что он в этом году, в этот раз с этим проектом завершит свои работы. Точно так же здесь. Мы предлагаем объекты только от тех девелоперов, у которых уже есть отличное портфолио, да, хорошие отзывы об их работе. Вы можете поехать посмотреть, мы можем для вас поехать, снять видео, показать, что они уже построили, как это выглядит и сколько проектов у них уже завершено. При покупке недвижимости во Флориде вы все знаете, что вам потом предстоит оплачивать всю жизнь ежегодно от порядка в среднем 2% от стоимости объекта недвижимости. Это, конечно, такой большой минус, и я очень надеюсь, что что-то правительство Флориды, как обещают, с этим сделает. Но на сегодняшний день нужно понимать, что за квартиру, которая стоит 500-600 тысяч, ваш ежегодный налог будет порядка $12 тысяч в год. То есть это $1000 в месяц налог на недвижимость. Сколько здесь будет стоить ежегодно оплата вот этого платежа за виллу? Если мы покупаем, как мы сейчас обсуждаем, отдельно стоящий дом, у нас не будет никаких общих платежей за обслуживание, да, придомовых территорий, как если это закрытая урбанизация. Там тоже суммы небольшие, да, то есть если мы там выбираем почистить бассейн, апартаменты, сделать... около 100 евро в месяц, 150, где-то 170, вилла, но в целом. Если это будет прийти почистить бассейн. Если это отдельно стоящая вилла, вы не платите за то, что вам чистят общие бассейны, моют подъезды, лифты и все такое прочее. У вас будут обслуживание, это то, что вы платите садовнику, да, тому, кто чистит бассейн и так далее. Я не знаю, сколько это стоит, но это копейки на самом деле. Кого найдете, столько и заплатите. 200 евро, что-то в этом. Я думаю, что в месяц 200 евро там не выходит. Ну пусть вы раз в 3 месяца приводите в порядок сад и чистите давай считать бассейн. 200 евро пускай будет. Ну пусть посчитаем 200 евро. Что касается налога, налог на виллу такого типа, как мы обсуждаем, в среднем будет составлять, я думаю, что около 1000 евро в год. Но то, что мы говорили с девелопером, там по их оценкам 800 евро, примерно 600-800 евро в год. Да, мы скажем 1000, потому что узнать точный налог мы сможем только когда проект будет полностью застроен и придет платежка. Ну, по сравнению с Флоридой, то есть да, это как бы в 12 раз меньше. Это просто несравнимые цифры. Более того, если мы говорим про расходы на свет, воду, да, у нас что там остается? Свет, вода, интернет, да, в доме. Здесь очень популярная практика устанавливать солнечные панели. Большинство застройщиков предлагает предустановку уже. Страховка недвижимости. Во Флориде благодаря ураганам и постоянным, то есть это постоянство ураганов, оно и тайфунам, и всем остальным, в общем, неприятностям, очень высокая страховка на недвижимость. Даже если нету, например, ураганов конкретно в каком-то определенном районе, но есть в другом месте Флориды, как в нашей ситуации, например, я работаю со стороны юго-восточной Флориды от Майами до Порт-Сан-Люси, а постоянно ураганы бьют по Тампе. После того, как их полностью
улицу там разносят бедных, то есть наши волонтеры едут им помогать убирать, но страховые компании, чтобы возместить свои убытки, связанные с компенсацией, повышают страховку по всей Флориде. Если это новостройка, то минимальная страховка будет порядка $3000 в год. Вот. Ну, я говорю, в среднем это так, между таунхаусом и домом. Вот. Если это старый, не дай боже, дом, то есть и у него там не вчерашняя крыша и не противоураганные окна, то речь о страховке может идти до $10 000 в год. Здесь страховка по словам страховых консультантов составлять может порядка 300 евро в год. 300-500 евро это апартаменты обычно. У меня апартаменты 180 и 200. У тебя небольшая, да, вообще да, квартирка. Но в целом обычно как мы вообще работаем со страховкой на недвижимость? Стандартная форма оплаты недвижимости здесь в Испании, финальной вот этой вот суммы, которую мы оплачиваем у нотариуса, да, это там 70, 80, 60% в зависимости от проекта, это банковский чек. В Испании они еще работают. Мы идем в банк и со своего счета выписываем чек. И для того, чтобы его выписать, нам нужно либо оплатить комиссию банку, которая составляет где-то 0,5% от общей стоимости, от общей суммы, на которую мы выписываем чек, либо банки говорят, мы вам делаем скидку, а вы покупаете с нами страховку. Да. И все делают именно так. Поэтому я знаю стоимости именно банковских страховок, потому что они через это дешевые. Проходит каждый второй клиент. Сабадель, да. И разговаривала о том, вот, чтобы купить у них страховку. Да. Как выяснилось, потом мне и купили в этом банке страховку, да. Я не знала. То есть, когда у меня сняли со счета 200 евро, да. 200 евро, я спросила, это что, страховка? Я говорю, это в месяц? Ну, привычная же из Флориды. Ну, месяц так месяц. Мне говорят, нет, Виктория, это в год. Да. То есть мой банк, который выдает кредиты, то есть и мало того, покупка страховки в банке, который вас кредитует, снижает вашу кредитную ставку на 0,5%. То есть это тоже один из бонусов. А если вы еще решите застраховать свое здоровье и жизнь, но об этом мы, наверное, сегодня не будем, мы много говорили об этом в другом видео, то ваша процентная ставка по ипотеке будет еще меньше. Поэтому, как мы с вами сравнили, стоимость однокомнатной квартиры сегодня во Флориде, в новостройке, равняется стоимости минимальной виллы здесь на стадии pre-construction. Но чтобы быть точно уверены, two-bedroom квартира во Флориде стоит от 950 тысяч евро в новостройке. И за эти деньги можно купить здесь самую шикарную виллу на стадии строительства, и даже позже немножко, чем на стадии строительства. Да. Страховка на порядок здесь ниже, ипотечные ставки вдвое ниже на сегодняшний день. Я на самом деле, что еще важного хотела сказать, это общие расходы. Возможно, люди, которые смотрят, они уже автоматом интересуются и знают об этом, но это самый частый вопрос. Да? Налог должны сказать, да. Что 10%. Какие общие расходы? Общие расходы это 10% налог при покупке недвижимости вторичной. Даже если это свежая недвижимость, ее вчера сдал застройщик и сегодня подписал покупатель, и он послезавтра ее перепродает, это считается уже вторичка, и вы покупаете, вы оплачиваете 10%, плюс ваши расходы, это всегда услуги нотариуса и регистрация объекта, это в среднем 2500 евро, мы говорим, стоимость финальная выходит уже после подписания, нотариус перерасчитывает, все зависит от суммы сделки, но в целом 2500 евро это мы тоже вдвое дешевле, чем на это закладываем. А если же это покупка от застройщика, да, то есть это новострой, новее некуда, мы оплачиваем 11,5%. 10% остается это покупка, это налог на покупку недвижимости, и 1,5% это гербовый сбор в валенсийском сообществе. Если вы покупаете виллу для себя, действительно, когда она будет готова, вы заедете туда и будете там жить, рожать детей, выдавать их замуж, то тогда мы конвертируем этот налог в 0,1%, 0,1. И у вас остается с 1,5 0,1. 10% остаются, как они и были. То есть, как для, кстати, давай тогда об этом поговорим. Для покупки primary residence, это называется, основного места жительства. Да. Какие нужны доказательства, что я здесь собираюсь жить и что эту виллу буду использовать для своей семьи? Когда вы будете оплачивать налоги, будете это все доказывать. То есть вам нужно будет показывать прописку, регулярные платежи, контракты на вас, на свет, на воду. Ну, то есть это надо будет подтверждать. Поэтому эта сумма, она... То есть ее можно сэкономить, если вы покупаете здесь виллу для собственного проживания? Да. Если же это действительно инвестиция, вы будете сдавать в аренду, я не считаю, обманывать никого не надо. Этого мы делать не можем. То есть тогда мы оплачиваем 1,5%.
4%. Ну и сохраняются те же 2500 на нотариус и регистр. Еще отличие в плане покупки – это то, что при покупке вторички после нотариуса у вас есть 30 дней на оплату налога 10%. Нотариуса и регистр вам выдадут инвойс, вы по нему оплачиваете. При покупке новостроя эти 10% зашиты в тело стоимости. В каждый платеж вы будете оплачивать дополнительно. Да, то есть мы сейчас вам говорим, что смежная вилла стоит 513 тысяч евро. Вот вы добавляете сразу, что 51 300, вот это вам общая стоимость. И на застройщика в каждом платеже вы будете добавлять пропорционально 10%, и к моменту выплаты своего дома 10% у вас уже будут оплачены, и останутся 30 дней на оплату 1,5% плюс нотариус и регистр. Но учитывая, что это инвестиция, и вы заработаете на ней на покупке от 40 до 50% на стоимости, на росте стоимости, то это, не могу сказать, то есть, это уменьшает там на какие-то 5% именно ваш общий заработок, поэтому все равно остается очень выгодным. Я хочу сказать, что количество вилл именно в этом проекте ограничено. Мы с Вероникой там уже работаем... осталось меньше третьей части. Меньше третьей, то, что я видела по последней шахматке резервирования, там осталось там совсем чуть-чуть 2 виллы на 2 хозяина и отдельно 8 стоящие осталось, если я не всего ошибаюсь. объектов, да. Поэтому, если вас заинтересовали инвестиции в Коста-Бланка, если вы хотите рассматривать другой бюджет инвестиций, хотите купить просто квартиру, сдавать ее в аренду, обращайтесь по телефонам, которые вы видите на этом видео. С вами сегодня была я, ваш консультант по инвестициям в недвижимость по всему миру, Виктория Волынец, и со мной была Вероника, специалист по Коста-Бланке. Если у вас есть вопросы, вы хотите проинвестировать любую сумму в недвижимость, которую вы располагаете для этой цели, обращайтесь ко мне по телефонам, которые вы видите под видео. Вероника, благодарю. Спасибо. Спасибо, Вика. Спасибо вам, что смотрели. Пишите Виктории, мы вам с радостью продадим лучшие объекты на Коста-Бланка. Это действительно прекрасное место для жизни. Поможем заработать. И поможем заработать само собой. Приезжайте в Испанию, здесь умеют жить счастливо и дышать на полную грудь. Пожалуйста, обращайтесь к нам.